Всем привет! Сегодняшний обзор про леденцы постилки от компании Olbas. Maximum Strength Herbal Cough Drops против кашля Powerful Vapors, такое знакомое слово, но я его не помню. 27 сосачек с ментолом, Cough Suppressant, Oral Anesthetic, Soothes Sore Throat, который помогает не только от кашля, но и облегчает боль в горле. Provides instant cool soothing relief for sore throats and fights cough. Powerful soothing vapors quickly cool your nasal passage. Облегчает, кстати, еще и дыхание. An effective formula made from soothing herbs and chlorophyll. Also helps freshen your breath. И еще освежает дыхание. Suitable for use by those on gluten-free diets as well as vegetarians. Для тех, у кого есть чувствительность к глютену, и для вегетарианцев подходящие. Почему я заказала эти постилки? До этого я уже заказывала в компании Olbas немножко другого вида такие постилки от кашля, и они очень классные. Я их пробовала сама, у меня муж их постоянно, то есть если вдруг с горлом какие-то проблемы или есть признаки того, что скоро вот-вот заболеет, то он их рассасывал, и они очень классные. Вот, тут они прилипли, что... Да. Наклею. О боже, зачем так делать? Посадили на клей. Вот такие. И здесь слышится, что там песочек. То есть они, скорее всего, раздробленные. Приехали не вполне полноценные. А хотя нет, вот. Пахнут очень мятно и покрыты как будто бы сахаром. Сейчас я покажу. Вот такие вот. Покрыты как будто бы сахаром, и мне это вообще не нравится. Сейчас посмотрим, что тут идет в составе. Inactive ingredients, clove oil, eucalypt oil, sucrose. Да, здесь, в общем, есть сахар. Вот такие вот дела. Зачем добавлять, я не знаю. Но как бы в каких-то экстремальных моментах можно их рассасывать. Вот такие вот дела. Но они очень эффективны. А те, которые я заказывала, они были без содержания сахара, прозрачные такие, непрозрачные, белого цвета, немножко такого стеклянного даже. Вот, и там в коробке, если я не ошибаюсь, было 20 штук. Ну, может быть, я ошибаюсь, может 10. Ну, очень классные были. На этом все. Надеюсь, обзор оказался полезным. Если у вас есть какие-то вопросы, обязательно пишите. Я с удовольствием на них отвечу. Подписывайтесь на канал, будет еще очень много интересных видео. Всем пока и до новых встреч!